Наталья Лебединцев, наставник спортивного клуба Что можете сказать после этого матча? Ну, надо, во-первых, в... в отличие от прошлой игры, от многих, как бы, ну, это, наверное, такая какая-то игра получилась самая неяркая. Ну, не горели сегодня, я не знаю. Ну, во-первых, целый ряд людей переболели, кто-то заболевает, кто-то вылазит. Ну, вы знаете, состояние сегодня эпидемии страны. Ну, наверное, где-то не до настрой какой-то, я не знаю, с чем это связано. Но, наверное, это я виноват. Тут, безусловно, это... с тренера надо спрашивать. Ну, сегодня мы безобразно играли. Дело не в минус 2. Можно проиграть 20 и играть при этом. А это, в общем-то, одна из немногих игр, где надо занести в провал. Мы сегодня провалились. Похож ли этот матч на матч с Запорожьем, который был в ноябре в этом же зале? Нет. Нет. Там мы горели, там нас переиграли, мы не попали, там все попали, потом мы доставали, стало 14 очков. Там была какая-то энергия. А сегодня были эпизодами красивые моменты, но не более того.